Вже. Долучаємось до наших зборів, будь ласка. У нас е, два головних збори на військо це е, ступа відьмаків ЗСУ. Дві автівочки у нас зараз е, ушкоджені орками. Е, е, одна з них дуже, друга трошки менша. Тобто, що трошки менше я вам покажу. Е, долучаємось до цих зборів. Е, пташка е, це сіткомет для Кракен і для Хартії. Треба придбати два сіткомета. Кожен вартістю 19,5 тисяч гривень плюс доставка. Сподіваюсь, доставку вони зроблять нам безкоштовно. І на ці два. Ви бачите QR-коди, ви бачите в чатику їх посилання на ці збори. Ну і підтримка каналу. Теж не зайвий збір. І забув сказати, да, Віктор Миколаїв. лікує свою донечку, пані. Маленку. Від онкології дуже складне і дуже вартісне лікування. Теж долучаємось, допомагаємо один одному. Разом з цим можна ось тут з донатиком надіслати голосовий донат. Тут і на військо допомога є. Ну, можна надіслати на військо, можна надіслати на підтримку каналу. Зараз покажу автівочки, пошкодження, і будемо рухатись далі. Виїжджали ви ви вже двома машинами, машинами розгралися шляхами. я подскочил общение слава богу все живи минус колесо минус задний фонарь уламками посеченное крыло ушкорженный бак минус скло минус заднее левое скло, минус переднее левое скло и минус лобовое скло. Все живи. Главное, что все живи. Долучаемся до сбора. Долучаемся, друзья. Обовязково долучаемся. Mm -hmm. Здравствуйте. Mm что вы молчите? Так вы нас здравствуйте, не отвечаете. Как я же киваю головой? Ну, можно же сказать. А может, я не со всеми а Миха... Вдруг тут бендировцы. А, вы думаю, не бендеровец, не нет? Нет, нет. А как вы относитесь к Степану Андреевичу Бендере? Не знаю такого. Только... Вы знаете? Стыдно, стыдно. Я вашем, далек от этих... В вашем причем. возрасте. А вы откуда? Почему стыдно? Сам я азербайджанец. Вы азербайджанец не знаете видного деятеля азербайджанского революционного движения Степана Андреевича Бандера. А про 26 бакинских комиссаров знаете? Я азербайджанец, но я далек от этих всем. Как это Честно. так? Вы не знаете про, про 20... Нет, про то, что... Нет, новая, я знаю, про Карабахскую войну, вот это вот. Ну а про 26 новую. бакинских комиссаров, про 28 фашистских агентов. Нет, я про это не знаю. Ну что вы, что вы, к сожалению. Ну надо прочитать, видимо. Прочитайте, прочитайте. Прочитайте. Обязательно. о чем здесь беседуете? А я просто сошел. Не о чем. Ты, а что тут беседуете? Тут этот малолетки тут ну, особо А я малолеток людей, пролистываю, малости. только вот людей достаточно взрослых Да, тут да. адекватных мало у кого встретишь Адекватных к чему? Вообще адекватных по общению А откуда у вас такой русский язык? Так я тут, нет, родился я там, но мы сразу сюда переехали Куда сюда? В Баку? Нет, нет, я в Казани живу. А, в вот Татарстане Да, я в Татарстане а, -а, -а. Вот она что. У меня просто написано Австрия, поэтому я так удивлен был. Австрия? Да. А, я через VPN, да, тут без VPN они работают. А у меня в Белгороде работают. А вы откуда? Белгород, знаете где? Да. Где? У вас там как, кстати, ну вы же граничите, вы у вас как там обстановка? знаете действительно знаете. Ну как, только что было... По географии я нормально, Как? Только что был отбой воздушной тревоги. До этого была воздушная тревога. А до этого тоже отбой, а потом опять тревога. Ну у нас все время так. А с интернетом у вас как не ограничено? А у меня Старлинг трофейный. У нас тут просто жесткие ограничения. У нас по моему району вообще уже больше 20 дней интернета Казани? нет. Казань? Почему? И, да, да, да. Только через потому что атака беспилотников. На Казань? Да. А за что вообще же наказывают на Казань? Оттуда. На Казань. А у нас тут же много заводов по производству вертолетов. А, то есть они у вас в Казани не бьют по мирным жителям, да? Я не понял. Да. а <свят> <свят> мои витанечка, мои витанечка. Да, по мирным жителям набьют в Казани, набьют. thank you